Куб 800. И на самом деле это новинка, которая вышла относительно недавно, но ее ждали, реально ждали. Потому что 80-сантиметровая топка по ширине — это реально внушительно. Большой размер, но самое главное, что есть две разных модификации топки. Одна с фронтальной дверцей и фронтальным стеклом, вторая с 3 стеклами, которая дает максимальный обзор. И она реально привлекает к себе внимание. Кроме того, есть две разные модификации по основанию. Есть, соответственно, стандартный квадратный дровник и есть специальная декоративная полка, где печку можно поставить со смещением. И снизу точно так же можно хранить дрова. И если вы тоже мечтаете о хорошей, качественной печи в свой дом, которая будет красиво гореть и давать достаточное количество тепла, то ставьте лайк этому видео.